Alors, la question c'est que dit Idriss Lahore Мой вопрос, что говорит Идрис Лаор de l'influence des ancêtres, о влиянии предков, des âmes душ et des esprits. и духов. Quand j'ai lu cette question, une petite histoire m'est venue, Когда я прочитала вопрос, мне вспомнилась история. donc je vais commencer par vous la raconter. Я начну с того, чтобы рассказывать ее. Il était une fois un petit renard Однажды лисенок qui rôdait autour d'un vendeur de viande. крутился вокруг продавца мяса. Le vendeur lui dit Продавец говорит ему: « Mais tu sais que tu peux te servir autant que tu veux. ты знаешь, можешь пользоваться сколько хочешь, » Le renard lui répond « Mais je n'ai pas de quoi payer. угощаться сколько хочешь. А лисенок говорит: ну мне нечем платить. » « Mais qui te dit qu'il faut payer ?» lui dit le vendeur. А продавец говорит: кто тебе сказал, что платить нужно? « C'est tes enfants qui vont payer, pas toi. Платить будут порой твои дети, Toi, tu vieillis. когда ты будешь стареть. Et tes enfants, ils sont jeunes, ils vont vers la vie. Твои дети, они молодые, они идут к жизни. » Alors le renard a trouvé cette idée géniale. Лисенку понравилась эта идея. Il est venu se servir le premier jour. Он пришел угоститься в первый день, Il vient se servir le deuxième jour. пришел во второй день. Et le troisième jour, le renard se fait prendre dans un piège que lui a tendu le vendeur. И на третий день лисенок попался в ловушку, которую поставил продавец. Alors le renard, pendant que le vendeur avance vers lui, une hache à la main, И пока лисенок ждал, как к нему подходил продавец с топором, le renard le regarde et lui dit лисенок посмотрел на него и говорит: « Mais tu m'as menti, ты мне солгал, tu m'as trahi, tu m'as juré que je n'allais pas payer. ты мне предал, ты сказал, что я платить не буду. » Et le vendeur lui répond И продавец ему отвечает: « Non, je ne t'ai pas menti. я тебе не лгал. Ce que toi tu as pris, c'est tes enfants qui le payeront. То, что взял ты, заплатят твои дети. Mais toi, tu vas payer ce que tes parents ont pris. Но ты заплатишь за то, что взяли твои родители. » Nos ancêtres, ce sont tous les membres de notre famille Наши предки, все члены нашей семьи, qui nous précèdent, наши предки — это члены семьи, которые qu'ils soient vivants ou pas. которые предшествуют нам, будь они живыми. L'âme, nous dit Idriss Lahore, И душа, как говорит Идрис Лаор, elle est cet élément, она является тем элементом, cet espace тем пространством, qui contient toutes nos relations, которое содержит все наши отношения, ainsi que nos relations avec nos vies antérieures. а также наши отношения с прошлыми жизнями. Quant à l'esprit, Что касается духа, il est notre individualité propre он является нашей собственной индивидуальностью, qui nous accompagne de vie en vie которая сопровождает нас из жизни в жизнь, et qui est fait d'amour, созданные из любви, de compassion, сострадания, de joie радости et de sérénité. и безмятежности. Le tout dans la clarté. И все это в ясности. À propos de l'influence des âmes des défunts, Относительно влияния душ предков, Idriss Lahore nous dit Идрис Лаор говорит нам, qu'ils ne peuvent pas nous faire de mal. что они не могут навредить нам. Il y a des énergies qui nous viennent des défunts. Есть энергии, идущие к нам от умерших. Elles sont déjà en nous, Они уже в нас, donc il n'y a rien à craindre. поэтому бояться нечего. Ces énergies qui nous Ces viennent énergies. de nos ancêtres Идущие к нам от предков ont contribué à nous former comme nous sommes. вложились в то, чтобы мы были такими, сформировать нас такими, какие мы есть. Donc on ne peut rien attendre de plus. Поэтому ничего больше ждать мы не можем. On peut arrêter d'avoir peur, par exemple. Например, поэтому можем прекратить бояться. Lorsqu'on est intriqué avec un membre de sa famille Когда мы переплетены с членом своей семьи ou un de ses ancêtres, или с одним из своих предков, cela signifie это означает, que c'est une partie de ce défunt что часть этого умершего ou d'un vivant или живого qui nous influence constamment. постоянно влияет на нас. Une intrication, Переплетение c'est un lien un peu négatif — это негативная связь pour celui qui est intriqué для того, кто переплетен, et qui peut agir
и она может воздействовать dans n'importe quel domaine de la vie. в любой жизненной сфере. Et la plupart des gens ne le savent pas, Большинство людей этого не знают, que certaines de leurs maladies, что большинство их, или что некоторые их болезни, que leurs difficultés relationnelles, что их трудности в отношениях, que leurs difficultés dans les études трудности в учебе, ou dans leur profession профессии sont liées à des intrications. связаны с переплетениями. C'est la raison pour laquelle on apprend des méthodes По этой причине мы изучаем методы, pour nous libérer des intrications. чтобы освобождаться от переплетений. Alors, comme par miracle, И словно чудесным образом des maladies guérissent, исцеляются заболевания, les relations avec les autres s'harmonisent, отношения с другими улучшаются, гармонизируются, ou on commence à réussir dans sa vie professionnelle. и мы начинаем преуспевать в своей профессиональной жизни. Et tout ça se met naturellement en place, И все это естественным образом совершается, parce qu'on est libre de cette influence négative. поскольку мы освобождаемся от этого негативного влияния. Nous pouvons cultiver la gratitude envers nos ancêtres de nous avoir transmis la vie, Можем быть благодарны к нашим предкам за то, что передали нам жизнь, et en cela nous recevons toute leur force. и в этом мы получаем всю их силу. Merci pour votre écoute. Спасибо за ваше слушание. Merci.